Значит, зовут меня Константин. Побудило к врачу меня прийти сильное апноэ. То есть я очень сильно храпел по ночам. Храпел, то есть помимо храпа вызывал это постоянно позыв к мочеиспусканию. То есть я вставал 5-6 раз за ночь, соответственно, я совершенно не высыпался. И самое главное, надо понимать, что здесь не только проблема в том, что ты не высыпаешься, это проблема с сердцем. То есть когда ты задыхаешься, организм начинает сходить с ума. То есть просто-напросто останавливается сердце у человека. Он задыхается, то есть 1,5 минуты не дышать. Попробуйте, как бы. И так вот по несколько раз за ночь, собственно. И я пошел уже заниматься основательно. То есть мне была назначена СИПАП-терапия. Прямо на первом приеме мы уже померили маску. Мне популярно объяснили, что это такое, как вот с этим живут люди. То есть, что из себя представляет терапия. 1,5 часа почти длился прием. То есть на нем провели первичные настройки аппарата. Я даже пытался там поспать, то есть привыкнуть именно к физическим ощущениям, когда тебе нагнетание воздуха, то есть там звуки, которые все это сопровождают. И доктор, конечно, очень помог. Самое главное, то есть вот постоянно поддержка и корректив настроек аппарата. Весь курс лечения доктор меня поддерживал, то есть постоянно я ему сбрасывал данные из аппарата, мы какие-то настройки вводили в настройки коррективы. Доктор как бы был в меру настойчив, в меру любезен. То есть надо понимать, что вмешательство в личную жизнь, в сон происходит посредством такой терапии. И, естественно, как бы, человеку объясняют, что это такое, почему этого не надо бояться, какие неудобства будут, как с ними бороться. И вот последнее мониторирование случайно показало, что если раньше у меня было ИАК 48, то сейчас ИАК единица был. То есть совершенно все нормально, я высыпаюсь, опять же позывов нету, то есть я перестал засыпать в течение дня. То есть сугубо положительные результаты, как показала практика. Главная проблема была то, что я не высыпался, я просто засыпал в течение дня. С этим, от этого, слава богу, удалось избавиться. То, чего я был лишен, по большому счету, последние несколько лет, наконец-то пришло в норму. Был у меня пациент Константин Константинович. На тот момент, когда он ко мне обратился, ему был 41 год. При осмотре жалобы на выраженнейшую дневную сонливость, на храп, на частое ночное мочеиспускание до 5 раз за ночь. Повышение артериального давления в утренние часы 150-160. Пациент отмечает, что это состояние у него около 8 лет. При обследовании было проведено кардиореспираторное мониторирование, где выявили синдром обструктивного апноэ сна тяжелой степени. Тогда индекс апноэ-гипопноэ у него был 48. Индекс апноэ-гипопноэ – это понятие, которое определяет степень тяжести данного заболевания. Так вот, эти цифры, они соответствовали очень тяжелой степени. И при этом исследовании во время вот этих остановок дыхания во сне были остановки синусового узла. Это значит, водитель ритма, тот, который генерирует импульсы, запускающие работу сердца, он просто останавливается во время этих остановок дыхания. На первой же консультации пациенту с учетом данных кардиореспираторного монитора, с учетом жалоб его, было предложено решение проблемы в виде проведения СИПАП-терапии. На данный момент это единственный способ, которым можно устранить эти остановки дыхания. Если не будет СИПАП-терапии, то это грозит при возникновении более долгой остановки дыхания, более долгой остановкой сердца и смертью во сне. Моему пациенту Константину Константиновичу я как раз-таки провела подбор СИПАП-терапии. По данным мы определились с лечебным давлением, и, выписав рецепт, пациент приобрел себе аппарат в пользование. Через месяц он представил мне результаты СИПАП-терапии. Индекс апноэ-гипопноэ, по которому мы определяем эффективность СИПАП-терапии, у него был в норме, до 5. И по данным холтеровского мониторирования, сердечная деятельность абсолютно пришла в норму, остановок синусового узла не было, ни нарушений ритма, ни нарушений проводимости, все работало в пределах нормы. Собственно, чему мы с ним были очень несказанно рады, что все восстановилось.